Здравствуйте. Сегодня хотел бы рассказать еще о одной поломке, которая произошла на моем автомобиле. Значит, двигатель D4EA, Tucson, 2008 год. Значит, поломка такая. Ехал по трассе, вдруг что-то застучало в двигателе, затроило, задымело черным дымом. Сзади был настолько черный дым, как будто черный туман. Так вот, остановился, посмотрел, стук такой был, отчетливый стук, такое ощущение, как будто даже двигатель застучал. Нихуя себе, блядь. И из-за того, что черный дым, я понял, что это, скорее всего, что-то с топливной системой. Благо было недалеко от дома, там всего лишь километров 5 потихоньку доехал, не сильно набирая обороты, можно сказать, на холостых. На холостых оно сильно и не проявляется. Так подстукивает, но не прям так сильно, когда, если даешь газу, то стучит хорошо. Ощущение, жарю, такое, что двигатель застучал. Так вот, приехал домой, я, начал выявлять, что же у нас произошло. Скорее всего, у нас что-то с форсункой. Вот. Как найти, какая форсунка? Значит, если раньше на простом двигателе, где механические форсунки, можно было по очереди откручивать вот эти вот трубки подачи на форсунку и таким образом выявить ту форсунку, которая стучит, то на этом двигателе, а именно на система Common Royal, такого сделать нельзя. Если мы попустим хотя бы одну из этих трубок, одну из этих гаек, то двигатель сразу заглохнет, так как здесь общее давление. Давление одинаковое как в рейке, так и в 4 форсунках. То бишь только здесь попускаем, все, сразу давление падает, двигатель глохнет. Поэтому так не получится найти. Значит, мы что делаем? Мы отключаем по очереди управление форсунок. Вот, отключая по очереди это управление форсунок, значит, я обнаружил, что третья форсунка у меня вышла из строя. Снимаешь, стук перестает. Она троит, но не стучит. Тогда двигатель, он не глохнет, он работает, но перестает стучать. Вот. Значит, и что, у нас что-то с форсункой. Значит, и стал вопрос, что покупать новую или бэушную, или эту ремонтировать. Новая у нас порядка $200 стоит. Бэушную можно 40-50 долларов купить. И ремонт тоже будет где-то $50 стоить. Но опять же, чтобы ремонт, это все время надо найти еще, где ее отремонтировать. Это специализированное какое-то СТО. Я решил, значит, позвонить на разборку. В Киев позвонил. И да, есть такие форсунки на разборке. Меня уверили, что форсунки хорошие, с Европы. Там запчасти все с Европы Дают гарантию 14 дней на установку. То бишь ты поставил, если что-то не так, что-то двигатель не заводится или не так работает, то ты можешь эту форсунку опять вернуть, поменять на другую или вернуть деньги. Все, я заказал, буквально на следующий день форсунка приехала. И как поменять? Поменять очень просто. Значит, откручиваем эту трубку, снимаем этот разъем управления, снимаем обратку. И вот у нас есть сзади такая вот заглушечка. Вот. Поворачиваем заглушечку. Там такой вот, как она устроена. Сейчас покажу. Значит, поворачиваем заглушку эту. И снимаем ее. И там есть, значит, болтик. Болтик под торекс. Т40. Там стоит вот такой болтик. Это новый болт я купил на всякий случай, так как рекомендуется болты новые ставить, когда меняешь форсунку. Они бывают, их не сорвешь никогда, но вот тут вот эти грани могут обойтись, если сильно затянутая. Поэтому, когда затягиваете форсунки, нужно придерживаться мануала. По-моему, там 25-30 ньютонов затяжка. Не сильно затягиваются эти болты. Вот таким тораксом на Т40. Вот. И достаем форсунку. Вот эта форсунка, которую я достал. Они там не закисают, потому как она вот так стоит до половины под клапанной крышкой, постоянно в масле. Очень редко, если вот здесь кольцо, которое внизу стоит медное, сейчас его нету,
кольцо, если пропускает, тогда может быть немножко закиснет. Но обычно они хорошо вытягиваются. У меня вытащилось прям так, ну раз, легко все вытащилось. Вот эта форсунка, я ее не ремонтировал, положил, пока не знаю, может быть отремонтирую, пока лежит в багажнике. Вот. Ну а другая приехала форсунка с разборки. Я ее вставил туда, ну, купил новое кольцо сюда, колечко. Обязательно новое колечко. И там обязательно, где форсунка стоит в этой шахте, все удалить, всю грязь, ну, чтобы не было там ничего. Там, ну, можно сказать, как зеркало должно быть. Я брал, значит, на отвертку накручивал чистую тряпку и там несколько раз прокручивал, вытирал там до блеска. Вот, потом ставим, значит, медное кольцо и вставляем форсунку. Вот. Ага, ну как снять здесь, значит, аккуратно, когда открутите этот болт, его не нужно полностью вытягивать. Нужно аккуратно его, там есть специальный пазик в этом креплении этой форсунки. Его нужно приподнять и немножко отодвинуть, как бы освободить форсунку, но вытягивать ни в коем случае нельзя. И чтобы он аккуратно никуда не упал, потому что если упадет, придется крышку клапанов снимать. Вы так его никак не достанете. Поэтому аккуратно с этим делом. И потом назад, когда форсунку в другую всунули, значит, берете это крепление форсунки, подвинули вместе с болтом и попали в резьбу. Ну, есть, где-то я видел, есть такое видео, как меняют форсунку. Вы выкручиваете винт. Винт вытаскивает. Если вы вытащите винт, вот так вилка упадет. Тогда вам придется снимать крышку клапанов. Здесь вот это отверстие. Это туда, куда заворачивается винт. Рядом стопорное отверстие. Здесь направляющая. Здесь вот прорезан канал. То есть что нужно сделать, чтобы снять форсунку? Болт стоит на месте, вы его, предположим, выкрутили, до конца не вытаскиваете, немножко приподнимаете и сдвигаете. Видите, есть свободный ход, сдвигаете, и болт служит стопором, попадая во второе отверстие. То есть это отверстие с резьбой, это без резьбы. Все, отодвинули, болт остался, форсунка вытаскивается наверх. Вот этот момент аккуратно там, да, чтобы не выпал этот болт никуда. И что еще нюанс какой, что форсунки здесь не прописываются. Здесь можно менять форсунку, другую ставить, не прописывая в блоке. Так как в блоке даже нет места для прописки этих форсунок. Поэтому я поменял, вот уже, наверное, проехал 1010 на бэушной форсунке, все нормально. Как бы поменял сам. Ну, только того, что купил бэушную форсунку. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь. До свидания.